Редкий случай, когда можно в Ладоге искупаться полностью, еще и голову помыть с мылом. Вон Федор стоит. Почему редкий случай? Боевая троица такая. Чебуратор, который смог. Шершень, который тоже смог доставить нас в эпицентр радости. Да, вон моя палатка. На камне, как и полагается шефу. Федя думает, плыть или не плыть, пока не решается. А я полностью уже подмылся. Вымыл даже голову от вчерашней пыли дорожной с мыльцом. Раз, два, Федор, давай я снимаю. Давай, камон. Юху! Это, конечно, не просто на таком костерочке забубенить чаек. Но если очень заморочиться, то получается. Я не знаю, сколько он здесь у меня закипал. Минут 30-40, наверное. Вот такой вот полуторалитровый котелок или сколько здесь. Заварим утренний, вечерний добрый чай. Блин, как извращенцы какие-то. Смотри, как из кустов так. О, люди. А мы вас видим, люди. Слышала, они говорят, вот разведчики. Ну, представляете себе, вон воздушного змея люди пускают. Забрался я на горку, вон. Горка еще наверх продолжается. Такой смотрю, а там шняга летает. Пытаюсь снимать какие-то сценки на гембал с экшн камеры. Так вот ходишь тут, бродишь, снимаешь. Ветрозащиту присобачил дополнительную. И тут на горке ловится интернет. Вот здесь вот, по крайней мере, залез. Там вот внизу вообще нету, ну, ни мобильной связи, ничего. В общем, смотрю вот на тот вот остров. Уже второй, ну, как бы день, да, получается. И только сейчас заметил, что там отвесная просто скала, стена вон. Это же отвесная просто, вот видно. Это прикол. Конечно, звуки моторов так напрягают. Вон какие-то официальные лодки плавают, большие. Смотрите, какая прелесть. Тут уточки пожаловали. Ути. Может, их подкинуть и нас убрать? Да не надо им человеческого, они сами найдут. Они уж не пропадут в природе, Фёд. Это мы с тобой тут. Мама такая, смотрите, детки, это человеки. Особо опасные придурки. Но иногда от них может перепасть вкусненькое. Надо быть милой, няшной. И тогда тебе дадут хлебушком.
Долбанутым нет покоя. Изи! Ты что-то хотел сказать, да, на камеру? Записать? Да? Да, это важная информация. Да, продолжай. Что, не записывал? Нет. Что за жопа? Сейчас что-то с камерой. Я вот сейчас. Я только сейчас нажал. Давай, еще раз. Все, дальше надо не проехать. В общем, дело такое, что у нас тушенка заканчивается, и мы думаем заняться промыслом. Так там я выбрасывал кашу, вот они и едят. Ты видишь, а ты говоришь им что-то дать, они тут кашу съедят просто. Вот они подкармливают кашу. Зацените, какая милота. Вон там байдарочка, там молодая женщина, девушка с маленьким ребенком плывет, с дочкой. Вот так вот приучают к ЗОЖу нормальные родители. Федя захотел заехать на своем дрищебайке. Да-да-да. Ну клево, клево, хорошо тут. Прочищает. Наконец-то мы по песочку походим босиком. Эпично горячий песок, просто вах. Искупаемся на настоящем пляжу. Вот эта гора. Короче, провожу эксперимент, за сколько можно целую кастрюлю воды вскипятить. Вот на этом костре, вот она холодная. Будем топить щепками. Вот насобирали говна и палок в лесу, ветоши всякой. За полчаса интересно, вскипит или нет. Подпихиваем, поддуваем, и оно горит. Короче, 35 минут прошло. И вода готова. Дров я бы не сказал, что у нас прям много убыло, не знаю. Тут пару таких вот охапочек подкинул. Так что такой костер-щепочница имеет место быть. Не обязательно прям топить какими-то поленьями мега большими. Итак, 20 июля, время 7 вечера. С утра мы ничего не варили, так. Приятного аппетита, чуваки. Поели какой-то ерунды, да. Доели гречку вчерашнюю немножко. Совсем карполя пожарили хлебушки. И много чаю пили. А на ужин сделали макарошки с ветчиной. Ой, в смысле с тушеночкой вон. Добавили лучок, чесночок. Все. Остается у меня одна банка тушенки только и банка шпротов. 4 пакетика гречки и вот полпачки макарон. Так что нам после макарошек передал бразды этого самого кострового дела напарнику. А он запустил костер. Не видать нам чая через полчаса. Через час будет. Вот. Я сегодня думаю с этого места сняться и пойти куда-нибудь туда еще повыше. Поставить палатку, потому что здесь камень, он такой под уклоном. Я туда все время спадаю. Ну, короче, не очень спалось. А там вроде поровнее площадки, и там мох растет на камне, то есть будет помягче. Здесь просто голый камень вообще. Кстати, вроде как есть такое движение в туризме, когда люди загоняют и ставят палатки в самых неожиданных местах и очень непригодных для палаток, как бы. Короче, неожиданно нашел еще новый путь наверх. Вот там вот внизу можно проползти, там есть тропинка вот. Вот. И я забрался здесь вот сюда вот. Теоретически здесь можно положить коврик, спальник и тусить даже вот здесь вот.
Вот, а место, где я хотел ночевать, оно вот, видите, такое плато маленькое. Вот здесь можно встать. Или еще выше, вот там вот. Пляж, где купаемся, вот маленький. А вот там Федя. Волшебно. Такие массивы камня, они просто дарят спокойствие. А сейчас они прогретые, они просто не высасывают из тебя силу, как осенью. То есть вот то место. Вот, я поднялся на то, которое я присмотрел, вот соседнее. Здесь можно ставить, там вон куча коряк и камень лежит. То есть здесь вот так вот не влезет палатка. Но можно палатку поставить, например, вот здесь. О! Оттуда до сюда, тут 3 метра, наверное. Вон там вообще ровная площадка. То есть вот так вот ее поставить. Здесь вход. Такой раз вход. Будь осторожен, называется. И там прямо так бам. 1,5 метра. Как-то там деревьями все закрыто, как-то будет восход такой не очень. А здесь прям восход будет вот там вот. Там сверху уже, наверное, все. Финал горы. Здесь тоже такой плацкартик. Вот там что интересно. Вот это вообще эпик. Вот здесь можно ставить, офигенно будет. Просто вон, я думал там. Тут просто везде можно ставить. Такая треугольная форма. Стена и так. Бэм. Бэм. Треуголочка. И она ровная, да. Слушай, сюда что ли прийти? Че, я сюда не с пустыми руками. Сразу взял спальник, чтобы прикинуть габаритом. Вау, изи палатка влазит сверху. Я думаю, ничего не посыпется. Так что все. Короче, меня запалили. Проехала лодка, мужики такие. О, смотри, человек поставил палатку. О, долбоёб. И мою палатку сверху практически не видно, видите? Чтобы ее увидеть, надо прям к обрыву подойти. Вон она спрятана здесь. То есть ее ниоткуда, вот отсюда вот не видно. А сюда мало кто будет подходить. Люди боятся, зачем туда подходить. Метров, не знаю, туда 6 может. Надо ее маскировать, одеть хотя бы чехол нахрен. Так, я взял с собой воды, аптечку. Сейчас надо помазаться. Карполя вон ободрался, пока тут. Оказывается, нужен скилл, чтобы ползать тут. Иногда вот хочешь нырнуть вниз там на метр. Тянешься ногой туда, а нога соскальзывает. Потому что наступать, например, на иголки. Кеда не держит. Надо всегда проверять контакт и присаживаться попой, желательно обо что-то, еще и локтями держаться, чтобы больше точек было контакта. Ну что, как вам такой расклад? Правда, у меня есть вкус находить места, гармонирующие с моим внутренним миром отшельника, аутиста, аутсайдера, понимаете? А вот там вообще у нас обрыв. Язычок такой, Прикистулин наш, мой личный, Прикистулин. Вот здесь я и буду обитать эту ночь. 4 метра вниз. Вот, а вот этот скальный тут обрывчик, который тоже как бы меня защищает сверху, меня не видно. Видите, здесь отрицательный угол вообще он. То есть, чтобы меня увидеть, надо на самый обрыв пойти, и кончик палатки только виден. И то она зеленая будет, не очень видно. Оттуда тоже нигде не видно. И оттуда не видно. Вот, и чтобы отсюда выбраться, надо... Здесь единственное место отступления, вот. Очень узкое, вот смотрите. И куст мешает. И там тоже обрыв, он уже 2 метра. Надо вот туда прыгать. Чтобы туда прыгнуть, надо, собраться с силой и прыгнуть вот так вот. Оп! Тут есть вот ступенька, но она имеет угол туда вниз. То есть нога скатывается. Но если я равно на нее встаю, вес тела так чувствую, что уперся, все, и хватаюсь за, опять же, отвесную какую-нибудь часть и пытаюсь туда перешагнуть. Или можно на корточках переползти, то есть вот так вот туда руками прям на живот лечь, и тогда безопаснее.
Но я так не делаю. Еще здесь странный лишайник растет или что это? Посмотрите, какой он странный. То есть, если везде он просто белый, вот, то здесь именно я увидел впервые такое. Какие-то прям загогулины, какие-то морские, непонятные. Что это? Еще какие-то красные пимпочки на них очень маленькие, видите? На цветы похожи, лишайник, цветок. Вот такая губка растет как бы. А некоторые из них, они вот с красными пимпами. Такое, видите, здесь мох нарос, значит, оттуда стекает, наверное, более влажная часть. Стекает. Тут это вещество красное впитывается. Короче, ладно, хватит фантазировать. Еще какой-то вот такой есть вид лишайника, я не знаю, что это. В общем, здесь несколько видов, я ничего о них не знаю, но это так интересно. Поразглядывать хотя бы, как называется-то, какая разница. Треугольник. Такая крыша, как бы, от дождя защищает тоже. Ну, очень-очень мне нравится это место. Прям место силы себе нашел. Не знаю, как здесь переночуется. Ну, давайте методом живота заползем сюда. Вот так вот. Здесь надо аккуратно ходить, падать вообще больно будет. Ладно, пойдем смазывать руку и наверх заберемся. Вон кто-то плывет. Здесь просто наблюдать можно за людьми. Плывет человек. Опачки. А я его не вижу, прячусь в домике. Дело такое, что россияне посъезжали к вечеру понедельника. И мы тут на пляжик вышли, да. Еще на горе нашли кучу дров таких вот. Прям полешек. С горы их сюда стянули. Теперь балуемся нормальным костром. Сейчас за 5 минут чай вскипятим. Вот россияне, кстати, оставили тут вкусности. Но мы вроде как брезгуем их кушать. Вон. Крекеры какие-то, вон, полпачки печенья юбилейного. Оу, даже полпачки масла, соли целый килограмм. Вау. Все, сегодня мы, значит, целую дневку делали. Вчера приехали сюда где-то в 5 вечера, а сегодня весь день тут тусим. Завтра уже ломанемся. Не надо все-таки, наверное, на палочке. Так он прям сразу подсушивается, хрустит. Вот паутины новая, это плохой знак, значит я здесь не шел недавно. Да, ночью совсем другое все, не узнать. Опять паутина, да что такое? Где-то же я шел к себе домой. Фу, еще одна паутина. Здесь я не мог идти. Что-то новенькое. Здесь я не шел. Еще просто какой-то камень забрался. Так, я вообще на саму гору, что ли, поднялся? Так, пошла дорога вниз. Ага, здесь я должен был прийти, а я как-то почему-то еще вокруг обошел. Ладно. Значит, как-то вроде верно иду. Сегодня мы не бухаем, так что все равно непонятно, туда иду или нет. Ой! Федя вон светит фонариком. Вау, я тут. О, да, я почти дошел, вот. Да, вот моя локация. Вот эта дичь, которую надо. Ага. Вообще так классно, что я домика. Вот. Можно сесть. Ой. Ну все, я добрался. Вообще эпично на камеру выглядит. Я прямо над тобой все, сижу у себя уже. А время уже 0 с копейками. Вон там костер на том берегу. Вот растяжки сделал прикольно. Коряга здесь вот, сосенка была. Надо делать, а тут запотевать будет стенка. А сюда камень не пришлось притащить. Вот. Ну как притащил, он там валялся. Потому что колышек не вбить камень. Полезли в домик. Заодно экскурсия по домику. Компрессионный мешок от спальника, коврик,
12-й, по-моему. У меня есть 10-ка коврик или 8-ка, на нем прям совсем твердо. Древний спальник из середины нулевых. Он уже весь промялся, тонкий, но в жару хватает его. Надувная подушка из этого, из Декатлона. Немного воды, аптечка, штатив, запасные батарейки, пауэрбанк, вот, смартфон для интернета, сухофрукты, тут шапка там, наушники, не знаю зачем взял, перекись водорода, мазал ручку, влажные салфетки, зажигалка. Зачем мне сюда что-то мудреное тащить? Фу. Ладно, все, давайте, до завтра. Будет следующая серия. Йоу. Время без 10:02. Я решил одеть кофточку, потому что, ну, вроде не холодно, но иногда кричатся вон с воды. Или справа, или слева. Штиль стоит. Прикольно, ветра вообще нету. Тишина природная. Такое нечасто бывает на Ладоге. Июль. Самый такой лафовый месяц. Часа через 2,5 будет уже светло. Очень светло. Вон там небо.